Задумывались ли вы, почему после тарелки макаронов с сыром настроение становится уютнее, а от чашки кофе на пустой желудок может накрыть раздражением? Ученые по всему миру десятилетиями искали доказательства связи между тем, что мы едим, и тем, что чувствуем. В Гарвардской медицинской школе исследовали сотни пациентов и обнаружили, люди, тщательно следящие за рационом и получающие достаточно белков, витаминов группы В и омега-3 жирных кислот, в среднем реже сталкиваются с депрессией и тревожностью. Оказалось, что до 90% выработки серотонина, знаменитого гормона счастья, происходит не в мозге, а в кишечнике, где обитают триллионы бактерий. Эти микроорганизмы реагируют на то, что мы едим, а дальше влияют на работу нервной системы. В университете Оксфорда проводили эксперимент. Группе добровольцев давали либо сбалансированный завтрак с овсянкой и орехами, либо сладкий круассан с кофе. Уже через 2 часа ученые фиксировали у любителей круассанов ухудшение настроения и снижение концентрации. При этом те, кто выбрал овсянку, дольше оставались спокойными и бодрыми. Подобные результаты получили и австралийские исследователи, которые в течение 2 лет наблюдали за подростками. Те, кто ежедневно потреблял фастфуд и сладкие напитки, чаще жаловались на плохой сон и всплески негативных эмоций. Но есть и обратная сторона. В университете Колорадо выяснили, резкое ограничение калорий у некоторых испытуемых вызывало раздражительность и даже вспышки агрессии, а вот добавление в рацион листовой зелени, рыбы и грецких орехов, наоборот, стабилизировало эмоциональное состояние. Пусть многие думают, что шоколад– панацея от грусти, эксперименты показали, если эмоции негативные, съеденный батончик помогает только на короткое время, а затем настроение снова падает. Тем временем всем кажется, что сахар– это просто источник энергии, но то, что происходит с мозгом после очередного куска торта, способно удивить даже скептиков. Загадка сахара. Как привычные продукты влияют на мозг? В далеком 19 веке сахар считался деликатесом, а сегодня его можно найти почти в каждом продукте. От кетчупа до хлеба. Ученые из Национального института здоровья США провели необычный эксперимент. Двум группам добровольцев предлагали на завтрак одинаковые по калорийности блюда, но в одной был скрытый сахар. Уже через 40 минут специалисты зафиксировали, что у людей из сладкой группы активировалась зона удовольствия в мозге. Та же самая, что реагирует на азартные игры или победу в лотерее. Мозг буквально требовал еще порцию. В Гарвардском университете выяснили, что если съесть на завтрак хлопья с сахаром и запить соком, уже к обеду падает уровень концентрации и может появиться раздражительность. В то же время, после белкового завтрака, участники эксперимента дольше оставались бодрыми и лучше справлялись с тестами на внимание. Нейробиологи объясняют, резкий скачок глюкозы в крови заставляет мозг синтезировать дофамин. Это дает кратковременный прилив радости, но спустя полчаса энергия резко снижается, появляется вялость и даже тревожность. Еще более шокирующие результаты получила команда из Калифорнийского университета. Исследования на подростках показали, что у постоянных любителей сладких газировок через 2 месяца увеличивалось количество рецепторов к дофамину, тех самых, что связаны с формированием зависимости. Фактически мозг начинал требовать сахар, как некоторые люди требуют кофе утром. Более того, регулярное переедание сладкого нарушает работу гиппокамп, участка мозга, отвечающего за память и обучение. Врач-эндокринолог Роберт Люстик обнаружил, что избыточное потребление сахара вызывает хроническое воспаление в мозге. Это может привести к головным болям, быстрой утомляемости и даже затрудненному принятию решений. Скрытый сахар содержится даже там, где его никто не ожидает. Например, в одной средней порции кетчупа его столько же, сколько в половине банки газировки. Поэтому многие, сами того не замечая, каждый день увеличивают нагрузку на свою нервную систему. Но еще более удивительно, что в разных странах реакция людей на сахарные продукты может отличаться. У японцев зафиксирована меньшая чувствительность к скачкам глюкозы, а у американцев, наоборот, больше склонность к резким перепадам настроения после сладкого. Почему так происходит, ученые пока только начинают выяснять. А вот некоторые привычные продукты, которые мы считаем вполне безопасными, оказываются скрытыми врагами для мозга и всего организма. Скрытые враги в вашем рационе, что не пишут на упаковках. Пока все внимание приковано к сахару, есть еще десятки компонентов, которые каждый день проходят мимо нашего внимания, но напрямую влияют на здоровье. Американская ассоциация питания установила, больше 80% всех упаковок в супермаркете скрывают в составе вещества, не упомянутые крупным шрифтом, например, трансжиры. Еще в начале 2000-х в университете Кливленда доказали, даже малая доза снижает эластичность сосудов уже через 30 минут после еды и увеличивает уровень плохого холестерина. Но на упаковках их часто маскируют под название гидрогенизированные масла. Еще один коварный компонент– усилители вкуса.
Глутамат натрия, впервые синтезированный в Японии в начале 20 века, теперь добавляют почти во все готовые супы, снеки и полуфабрикаты. В Гарварде показали, у трети испытуемых глутамат вызывал головные боли и временное нарушение концентрации уже через час после употребления всего 2 граммов продукта с его содержанием. При этом сами производители указывают его на этикетке очень мелким шрифтом, а иногда скрывают под аббревиатурами. Еще более скрытыми врагами становятся добавленные фосфаты, и их используют для улучшения текстуры колбас, сыров и выпечки. Немецкое исследование 25 года показало, регулярное употребление фосфатов ускоряет старение сосудов и в разы увеличивает нагрузку на почки, но покупатель часто не замечает их вовсе. На упаковке они обозначаются просто как буква «И» с 3 цифрами. В составе многих продуктов легко встретить неочевидные подсластители. Американский медицинский журнал зафиксировал, сорбит и ксилит, которые добавляют в йогурты и батончики, могут вызывать вздутие и резкие скачки инсулина, несмотря на громкие обещания без сахара на лицевой стороне упаковки. Та же история с консервантами. В колледже Бейлор узнали, что добавки BHA и BHT провоцируют воспалительные процессы в печени, но по закону США они могут быть указаны только в самом конце списка ингредиентов. Даже популярные низкокалорийные продукты бывают обманчиво вредны. В лаборатории штата Мичиган проверяли популярные фитнес-батончики и обнаружили в них не только скрытые сахара, но и искусственные красители, которые нарушают баланс кишечной микрофлоры и могут вызвать бессонницу у подростков. Итак, сканируя яркую упаковку, большинство даже не догадывается, что вместо пользы может получить целый букет скрытых врагов. Но и это не все. Есть продукты, которые вызывают вечные споры и делят людей на два лагеря. Например, молочные продукты, о которых споры между учеными не стихают до сих пор. Молочные продукты – друг или враг для вашего организма? И вот теперь давайте взглянем на один из самых спорных разделов питания – молочные продукты. Америка, Европа и Австралия традиционно включают молоко, сыр и йогурты в ежедневный рацион, считая их незаменимым источником кальция и белка. В Гарвардском университете врачи несколько лет исследовали влияние молочных продуктов на кости. Они выяснили, у детей, регулярно пьющих молоко, плотность костной ткани действительно выше. Риск переломов ниже примерно на 30%. Однако параллельно ученые из Национального института здоровья фиксировали, что среди взрослых избыток молочных продуктов может повысить уровень инсулиноподобного фактора роста. Это вещество, по некоторым данным, связано с ускоренным делением клеток, а значит и риском некоторых онкологических заболеваний. В Японии молоко традиционно почти не употребляют, а уровень остеопороза у взрослого населения остается низким. Исследования в Токио показали, причина не молоко, а общий баланс рациона, богатого рыбой и зеленью. Тем временем шведские врачи из Каролинского института заметили, среди женщин, выпивающих более 3 стаканов молока в день, чаще возникают воспалительные процессы и даже повышается риск сердечно-сосудистых заболеваний. Однако некоторые молочные продукты могут работать иначе. Например, ферментированные йогурты и кефир. В том же Гарварде пришли к выводу, у людей, которые регулярно включали в меню йогурты с живыми пробиотиками, отмечается на 30% меньше случаев инфекций и простуды. Дело в том, что пробиотики улучшают баланс микрофлоры кишечника, а значит укрепляют местный иммунитет. Отдельно стоит сказать о лактозной непереносимости. Научные данные из Национального института аллергии США показывают, примерно у 70% взрослых по всему миру после употребления молока появляются вздутие и тяжесть. Особенно часто это встречается у азиатских и африканских народов, для которых молоко исторически было не основным продуктом. При этом у некоторых групп населения, например, у северных европейцев, высокая переносимость лактозы сохраняется и во взрослом возрасте. Молочные продукты могут содержать скрытый сахар и насыщенные жиры. В одном стакане промышленного фруктового йогурта почти столько же сахара, как в том же объеме газировки. А сыр чеддер в одном ломтике содержит до 6 граммов насыщенных жиров, что составляет почти треть суточной нормы для взрослого. В университете штата Висконсин сравнили две группы. Одни ели твердый сыр ежедневно, другие выбирали нежирные йогурты. Через полгода у первой группы повысился уровень холестерина почти на 15%, а вторая группа показала улучшение обмена веществ. Пока споры о молочных продуктах не утихают, исследователи все чаще обращают внимание на то, что реакция на одни и те же продукты может кардинально отличаться у двух людей. Даже если питаться по одной схеме, результат окажется неожиданным. Почему так происходит, выяснили генетики. Почему одни и те же продукты действуют на людей по-разному. Переходим к гораздо более интригующей детали. Почему одинаковые продукты могут кардинально по-разному действовать на людей, даже если рацион вроде бы совпадает до мелочей.
В университете Стэнфорда провели масштабное исследование. Взяли две группы, кормили одними и теми же блюдами, а затем фиксировали показатели сахара в крови. Оказалось, что у одних после тарелки белого риса уровень глюкозы подскакивал почти до значений, характерных для диабета второго типа, а у других поднимался всего незначительно. Все решали нюансы в работе кишечных бактерий, те самые триллионы микроорганизмов, которые буквально командуют обменом веществ. Следующий шаг сделали израильские ученые. Более 800 добровольцев несколько недель питались одинаково, после чего сдавали анализы на маркеры воспаления и уровень инсулина. Результаты поразили даже самих исследователей. У одних именно хлеб запускал сильнейший выброс инсулина, а у других такую же реакцию вызывала картошка. Все дело оказалось в микробиоме, а также в генетических особенностях. Генетики в Великобритании доказали, что мутации в определенных генах могут определять, насколько быстро человек переваривает жиры или усваивает лактозу. Один человек с легкостью съедает мороженое без последствий, другой получает вздутие и боли уже после пары ложек. Особенно ярко отличия проявляются при аллергиях и индивидуальной непереносимости. В американском штате Иллинойс врачи фиксировали случаи, когда даже небольшой ломтик хлеба у одних пациентов с целиакией приводил к воспалению кишечника, тогда как остальные люди ели тот же продукт годами и не замечали ничего необычного. Аналогично с орехами. У одних даже следы арахиса вызывают анафилактический шок, другие без проблем съедают горсть в день. Вопрос касается не только экзотических продуктов. Даже простая куриная грудка может провоцировать разную реакцию. У части людей, склонных к аутоиммунным заболеваниям, белок вызывает воспалительную реакцию, а большинство воспринимает его как обычную часть ужина. Ученые из Университета Торонто в начале 2000-х определили, что одни и те же продукты могут вести себя по-разному даже в зависимости от времени суток или сопутствующего приема других блюд. Даже прием пробиотиков и ферментированных продуктов сказывается индивидуально. Кому-то йогурт быстро улучшает пищеварение, а кому-то не приносит совершенно никаких заметных эффектов. Один и тот же рацион может приводить к снижению веса или, наоборот, к его набору. Секрет оказался в полном генетическом профиле и составе микрофлоры каждого человека. Но на этом загадки не заканчиваются. Ведь питание влияет не только на обмен веществ и настроение, но даже на работу иммунной системы. Иногда самые простые продукты могут усилить защиту организма, а иногда, наоборот, сделать его уязвимым для болезней. Как еда меняет иммунитет и защиту от болезней? И вот когда кажется, что питание — это всего лишь вопрос энергии и привычек, медицинские лаборатории по всему миру доказывают обратное. То, что мы едим, напрямую работает с нашим иммунитетом. Ученые из Университета Вашингтона взяли две большие группы людей и на протяжении 90 дней тщательно отслеживали рацион и частоту простуд. В первой группе участники ели овощи, цельнозерновые каши, нежирное мясо и кисломолочные продукты без добавок. Во второй основой питания стали обработанные полуфабрикаты, снеки, сладкие напитки и минимум свежих продуктов. За 3 месяца количество вирусных инфекций в первой группе оказалось почти вдвое ниже, а случаи затяжной болезни случались заметно реже. Следом биологи из Калифорнийского университета выяснили, регулярное включение в рацион орехов, ягод и рыбы повышает концентрацию витаминов С, Э и цинка, которые усиливают сопротивляемость организма к гриппу и простуде. В эксперименте на 700 добровольцах прием всего одной горсти грецких орехов через день позволил за 3 месяца снизить риск заболеть респираторными инфекциями на 25%. Подобные результаты подтвердили и австралийские врачи, исследовавшие влияние моркови и шпината на иммунные клетки. Бета-каротин из овощей ускорял восстановление тканей после любых воспалений. Особое место в исследованиях заняли продукты, богатые клетчаткой. Специалисты Гарварда показали, что клетчатка напрямую питает полезные кишечные бактерии, а те, в свою очередь, запускают выработку короткоцепочечных жирных кислот. Эти соединения активируют особые иммунные клетки, защищающие от бактериальных и вирусных инфекций. Те, кто ежедневно ел хотя бы 2 порции овощей и фруктов, на 40% реже сталкивались с простудой по сравнению с любителями рафинированных продуктов. Но и опасности могут скрываться в самом привычном меню. В школе питания университета Джонса Хопкинса провели исследование. У добровольцев, ежедневно употреблявших переработанное мясо, чипсы и сладости, уровень защитных иммунных маркеров снижался в среднем на 30%. Кроме того, у них чаще отмечались воспаления слизистых и дольше проходили любые царапины и ушибы. Интересные данные получены и по пробиотикам, йогуртам и ферментированным овощам. В университете Висконсина выяснили, регулярное потребление кефира и квашеной капусты увеличивало активность макрофагов, ключевых клеток иммунитета, которые первыми нейтрализуют опасные бактерии. А вот злоупотребление сахаром, по данным Европейского центра вирусологии, буквально отключало часть лимфоцитов, делая организм беззащитным даже перед банальными инфекциями. Важный факт. Иммунитет реагирует не только на качество, но и на регулярность приема
приемов пищи. Исследования в Национальном институте здоровья показали, частые перекусы вредными продуктами снижают выработку антител, а традиционный режим – завтрак, обед, ужин – поддерживает стабильную работу защитных систем организма. Однако даже самый правильный рацион не гарантирует абсолютную защиту, если игнорировать индивидуальные потребности организма. Все чаще исследователи подчеркивают, только сбалансированное питание с учетом генетических особенностей и образа жизни действительно усиливает иммунитет и помогает реже болеть.